Вот скачали, вот, например, тут пазик вот бешеный. Просто нажимаем вот на это. Да, вот скачали. У меня уже скачан. Потом нажимаем 3 точки. Сохранить загрузки. Потом открываем файлы менеджер. У меня файлы менеджер называется. Файлы менеджер, да. Называется так у меня. Потом мы основную память, там, не знаю, может на карте, тут у кого-то может идти. Потом, ну, у меня загрузки идет, и Telegram написано. И вот мы еще, вот бешеный пазик, потом удерживаем 3 точки, и еще где написано, излечение написано, излечил бешеный пазик. Где написано, вот. Мы извлекли, нажимаем на него, вот он, этот пазик, и мы удерживаем, копируем, там или вырезать можно, потом назад делаем, назад, еще назад, Android, дата там, и ищем где игры этой, файл, папка, потом нажимаем сюда, потом сюда, модель, машины, и вставить. Это ошибается. Угу. Еще не едет этот пазик. Он плохо еще. Тут другой пазик. Руку зацепить. Это еще вот такая сделаем.
Угу. Ну, в общем, тут пазик не очень быстрый. Говорит, хоть он и едет, но медленный. Делом был, не делом был. Это еще такое медленный. Вот это ничего, разгоняется, конечно. А вот тут вот... Нет. Вот, конечно, быстро. Ну, почему-то... Не сильно не делаю. Тут что-то вообще не тормозит. Это... Вообще что не тормозит почему-то. Что-то он не тормозит вообще. В общем, доделаем, надо еще доделать. Еще он, как бы сказать. Еще не до конца как бы доработан. Вот пазик. Тут вроде ничего, но сделать бы его быстрее, конечно. А это все даже... Уберите так правильно. Не вижу. Еще его доделать надо.